О, Ой. здорово. Здорово. Что, все купил? Да, конечно, вот смотри. Что взял? Это Energy. О, ну понятно. Пошли. Все, пойдем. А сколько стоил? Да, я не помню, 100 с чем-то примерно. Понятно. Что стоил сколько? Не, брат, я тебе говорю, самый лучший энергетик это Elite Energy. Твой Burn херня. Да, не знаю. Но я не пробовал, честно, поэтому не могу ничего сказать. Если вкусно, то хорошо. А тебя освежает? Да. Сейчас просто жара вообще. Капец. Там сколько? Плюс 20, по-моему. Ой, кондиция. А это у тебя какая банка за день уже? Ну, примерно 7-я. Идем на рекорды. У меня 5-я пока что вроде. М. Да я так, на закуску взял. Там надо будет еще что-нибудь взять, по-моему. Там через часик или сколько. Да, конечно. Ой, Я еще одну банку Elite Energy возьму. давай. Вот Ларек нормальный, там продают прям нормально, там и цены хорошие. Угу. Так, Хорошо живем. есть такое. По крайней мере, поставки не предвергает. Они идут, все нормально, поэтому да, хорошо. Тут лишь бы он не закрылся в ближайшее время, тут там какие-то проблемы все же есть. Ну ладно. Надеюсь. Ай, А то я без энергетиков жить вообще не могу. ну да, я понимаю, самому будет плохо. Все же это такая тема хорошая. Че, мы пойдем сядем куда-нибудь? То что идти? Да, пойдем. На площадку вон тут. Давай. Пойдем. Ой. Все, сели. Так, ну нормальное место, кстати, вроде. Да, тут вообще вон красиво. Ну главное, что вот наших этих нету товарищей. То есть могут Да, а то они меня бесят. мозги компенсировать потом еще. Ну капец, что 2,5 дня. Быстро же время летит, однако. Я вообще всю ночь не спал. Как всегда, он действует. Ну да. Слушай, брат, я тебе говорю, то, что Elite Energy это самый лучший энергетик. Он Не просто знаю. Ну, надо будет как-нибудь попробовать, надо только денег подкопить вообще. заряжает. А что, какие у тебя планы на день? Да, я не знаю, просто гулять, с ума сходить. Ну, Как всегда. Все стабильно. Ну ладно. Что же мне еще делать? Я еще думал, может на автовокзал пойти, там что-нибудь поискать. А, на заброшку туда? Ну да, вон там она недалеко находится. Да можно в целом. Ну а что там, все равно делать нечего, по сути. Ну, Ну ладно, посмотрим. как всегда, будем ничего не делать. Что же нам еще летом делать? Что, работать, что ли? Ну да, действительно. Вот надо вот фигней стать, это о. Извиняюсь. Ой. Блин, жарко Ой, сегодня, конечно. хорошо. Да. Вот оно, лето. Ну, там осталось, правда, месяц. Ну ладно. Надо его проводить, пока есть время. Все же. Наслаждаться. Так. А куда вот сейчас посидим, пойдем? Знаешь, я тебе предлагаю, когда вот это у нас закончится, купить еще банку и пойти уже на автовокзал. Будем там что-нибудь делать. Ну да, кстати, можно, наверное. Думаю, да. Там посмотрим, походим. Базу Ну. нашу проведаем разрушенную, которую эти падлы уничтожили. Ну ладно. Ага. Надо будет в офис, может быть, зайти, если получится. Но ладно. Чтобы... Он меня бесит, конечно. Ладно, давай, брат. Сейчас я выпью и пойдем за еще одной банкой. Ну да, я тоже тут осталось сколько? Полбанки уже, или меньше. Всё, Ну давай. все, братан, я выпил. Ну что, тогда пошли? Да, пойдем. Сейчас, Да, подожди, я только выкину. Да, быстро, однако, конечно. Майкл Джордан. Кондиция. Все, ладно, пошли. Так, что, сейчас идем тогда в ларек? Да, пойдем за еще одной банкой. Ну да, почему бы нет. Че, у тебя хоть деньги есть, посмотри. Ну, давай сейчас посмотрим. Тут что-то я не помню, по-моему, нет уже. Закончились. Че, реально? Денег немає. Да. Ой. Да знаешь, бро, не волнуйся. Ты же мой бро. Вот поэтому пойдем, я тебе куплю еще одну баночку. Чё, поэтому натуре? пойдем. Да, конечно, мне для тебя ничего не жалко. Давай, спасибо. Спасибо большое. Пойдем. То еще ломка начнет скоро за это. Ну, Надо это соблюдать кондиции. мгм. Тайминги попадать.
Так, давай пойдем быстрее до магазина. Да, там уже он скоро закроется, по-моему. Ну. Ой-ой-ой, ну надо торопиться. Время идет. Всё, давай, будь здоров. Давай. Здравия. Вперед. Пойдем. Так, сейчас идем на автовокзал. Да. Ну что, бро, вкусный? Да, по сути, нормально, да, спасибо большое. Это, в офис пойдем или пофигу? Который он там находится? Который меня бесит, который я разорвать хочу. Ну, пойдем, ладно, что делать? Ну, впрочем, да. Там только надо будет через дырку в потолке запрыгивать. Ну ладно, решим это. Я уже прыгал, мне не привыкать. Капец там опасно. Слушай, может быть, не надо? А там лестница есть, по ней спустимся по-человечески. Либо, да ладно, либо, когда делали? либо окно разобьем. Ладно, шучу. Или не шучу, не знаю. Посмотрим. Ага. Что, ты- правда вкусно? Ну да. Хочешь, попробуй. А это Давай, а ты мой пробуй. Давай. Бабл торнадо. Чем-то на фанту похож на обычный, только с кофеином чуть ли больше. Да? Слушай, неплохой. Ну да, твой тоже нормальный. Хочешь поменяться? Мой допивай, я твой. Ну, давай обратно. Ну ладно, как хочешь. Потом еще попьем. Ну, давай. Ну, у нас тут всегда рядом вот здесь вот третья база была, но ее эти ироды окуянные закрывали. Ага, грустно, конечно. Ну да, ладно. Да, конечно, базу на заброшках делать это вообще так себе. Ну да, ее либо разорвут, либо это самое, заблокируют. Ироды окуянные. Ой. Грустно это все. Ну да, ну спасибо на том, что разрешают доходить, уже хорошо. Ну, Ладно, что, мы подошли уже практически. да, все, уже предлагаю заходить. А через какой вход у нас идти, там несколько? Да, давай через этот. Старый Блядь. добрый? Да, да. А, ну давай, Основной. я тебя понял, нормально. Дикция. Да бывает, понимаю. Так, А там, кстати, ты видел, бабка, короче, этот охранник. И там вообще, походу, насрать на нас. И вообще все равно, кто туда ходит. ну да, но при этом наши эти базы захватили, Ну, документы выбросили, Очень странно. и офис захватили тоже. Да и вообще там все равно, то всякие там алкаши, бомжи, то вот такие же вот, как мы, ходят. Ну да, И там. вообще все равно. И она там живет в свое удовольствие, деньги получает, не нормально. Ну, Ой. Так, смотри, ну мы пришли уже. угу. Ты там сможешь пролезть? Да нет, слушай, мне лучше тут под забором. Да? Да, Ну ладно, бог с ним, давай тогда разделимся. Ой. давай. Тебе помочь? Ай, да не, я сам уже справился. Да, ну, Пойдем. молодец, давай. Five minutes later. Пацан, шухер, менты, блядь. It's a beautiful life. Oh, oh. It's a beautiful life. Oh, oh. It's a beautiful life. Oh, oh. I just wanna be here beside you. Вроде убежали. Ага. Вообще, это, конечно, опасненько. Слушай, пошли ко мне, может, а? Не будем тут анонизмом каким-то заниматься. Еле убежали. Ну да. Алло! Я вопрос задал. Да-да-да, пойдем. Ладно, давай. Давай. Опа! Все, пойдем. Пошли. Там безопаснее будет. Блин. Ну что эта бабка такая злая, однако, а? Не пустила нас, блин, выгнала еще. Ну, слушай, ее вообще можно так-то понять. Мы вообще проникаем на частную территорию, которая охраняется. Естественно, она нас пытается выгнать. Ой, ладно, ну хотя бы не отпиздила уже хорошо. Тем более у нее вообще еще ЗП маленькая. Ой, все бабки такие, ладно, Мгм. могло быть и хуже. Ну, могли вообще поймать. Ну да. Было бы вообще бы не до шуток. Могли бы на бобике отвезти, блядь. Ну, Ладно. Так, давай быстрее, а то уже дождь идет. Ну да, было бы самое уже Давай. ускориться. Все, ускоряемся. Все, наконец-то дома-то заколебался. Идти. Я устал. Да, я тоже. Что, давай поиграем? Да, давай. Все, бери Включай. джойстик. Сейчас будем культурно отдыхать. Обед уютненько.
А что, что играть будем? Да, не знаю, сейчас выберем что-нибудь. Давай в козла, кстати, нашего любимого. Ну давай. Давай, запускай. 2 hours later. Блин, я что-то уже замотался играть. Давай, может, телек просто посмотрим. Да, давай, включай. Давай. Что там показывают? Сейчас тут найдем только программу. Что будем смотреть, кстати? Да хз, новости включи. Ну давай, сейчас тогда. Продажа энергетиков детям обернется штрафом до 500 000 рублей. Закон об этом во втором и третьем чтениях приняла Госдума. В марте депутаты запретили продавать такие напитки несовершеннолетним. Сейчас определились с условия торговли энергетиками такие же, как и при реализации Жопа. спиртного. Кассир обязан попросить у покупателя удостоверение личности. Если штрафы не помогут, в Госдуме обещают ужесточить ответственность. Разговаривали. Мы формируем правовое поле для того, чтобы защитить здоровье детей. Закон приняли о запрете продажи энергетиков. Сейчас вводим штрафы. Причем штрафы серьезные. Сука, блин. Ну как так-то, ёп. Я без энергетиков не смогу. Да мне тоже не особо будет. Что теперь делать-то, а? Не знаю. Это все финита ля комедия. Че уж там. Это просто словами не описать. Это ужас. Мгм. Борода. Слушай, ну есть у меня одна темка. Не знаю, правда, насколько это опасно и безопасно, но так как такие обстоятельства... Говори уже, какая? Я ради банки энергетика готов на все. Короче, предлагаю сварить сами свой энергетик из подручных средств. Ну слушай, ну ты же понимаешь, что это как бы у нас, скорее всего, получится вообще говно, то есть вообще невкусно будет, или вообще, не дай бог, отравимся. Слушай, это опасная тема. Да я ничего не говорю, я не химик-биолог и не Уолтер Уайт, да и ты не Джесси. Но просто, понимаешь, сейчас такие обстоятельства, что по-другому никак. Ну слушай, просто понимаешь, это реально дело опасное. Мы можем отравиться и... Ну, сам понимаешь. Ну а что ты предлагаешь что делать? Больше уже тут ничего не сделаешь. Как бы все, что сказали, это все уже приняли, как бы все. Нам, во, чуешь, чем пахнет, что продадут. Поэтому, по сути, предлагаю, придется только это делать. Потому что втридорого покупать я не очень хочу. Да, думаю, по рецепту из интернета сварим, и вообще нормально будет. Там ничего суперсложного нет. Мы же не мед будем варить. А нормальный лимонад практически, короче. Ну что там, сахар там... Ну, короче, там ничего сложного не будет, мне кажется. Ну ладно, давай попробуем сварить свой энергос. Ну давай, что уж делать, придется. Надо только оборудование где-то взять тогда. Мы с тобой столько бабла наварим и сами напьемся. Во будет товар, вообще, во, обещаю. Что, работаем? Конечно, давай. Все, давай, мы в деле.